показать хоть чуть-чуть. Это уже в обратную. То есть, кто видел первое видео, это уже второе. Резец я уже, ну, можно сказать, угробил. Вставыши каленые. Здесь были вот эти вставыши, такие не такие, скорее всего другие, но они очень конкретно каленые. Вот я один кронштейн делал несколько часов и угребся. Ну, резец перетачивать, выставлять, все, постоянно этот процесс идет. Но опять еще не до конца. Не знаю, сейчас точить. Ладно, попробую не точить. Так. Опять звонки. Знакомые люди были. И мужики-то вроде, я бы не сказал, чтобы неграмотные. Вот плита их не лежала. Дал им телефон, у кого я станок брал китайский. Вот у них здоровый станок, вот там сделали ему. Опять с болтами. Там понятие такое, как вот здесь вот типа просверлить. Типа резьбы на каленой, на японской продлить, нарезать. Я говорю, ребят, вы мне что предлагаете? Я же вам распечатку давал, блин. Скорее, блин. Давал распечатку, никто не берется, блин. Ну, говорю, вы мне предлагаете не болты делать. Вы мне предлагаете просто-напросто, вообще просто не спать, не отдыхать, не жрать, не и так далее, и так далее. Не любить. На финише. Не надо мне это предложение, блин. Вот по цене я просто вот 2 отверстия, да? Если по-борски, ну, мой знакомый, даже тезка, зовут Виталий, да? Просто резец действительно реально угробил, блин, 7 рублей. Всего-навсего за 2 отверстия расточить. Но, еще раз повторяю, они конкретно каленые. Здесь были вставыши, заварили напрочь. Как я говорил, водой облили. Ну, это уже рецептура понятная, анти. И пример. Сейчас я дойду в обратную, чтобы эмоции были мои видны. И присяду, возможно. Но я начну рассказывать бесплатно. 15 лет назад звонок в двери. Снег был, это зима. 2 больших огромных кронштейна чугунных от автобуса Volvo. О, станок шатается. Оба-на. Ну вот, я говорю, что резец уже десятки раз перезатачивал, там уже не осталось с него ничего. Реальную работу показал, точнее, нереальную. Мужик стоит. Завтра рейс. Ну, автобус, понятное дело, должны работать. Завтра рейс, это передняя подвеска. Чугунные, здоровые такие, все. Я как посмотрел, там конкретная сварка. Он меня еще успокоил, говорит. Мы когда, говорит, варили, вот это, ну, чтобы красной не была, до красна раскалили ее, говорит. Я, говорит, это, в снег бросил ее. Я говорю, ну, теперь осталось их выбросить. Он, да ты чё? Они, говорит, бэушные по 80 тысяч. Тогда деньги были серьезные. Сейчас 80 тысяч. Я даже не знаю, с чем их сравнить, блин. Вот. 160 тысяч, говорит, у меня таких денег нету. Говорю, мужик, неужели ты хочешь в тюрьму? Даже теоретически представь, что если кто-то что-то сделал, ты их не сделаешь. Там чугун, когда до красна раскалились и бросили его в снег, блин, там стекло с трещинами. Там нет одного, даже 0,1% нет, чтобы он живой. Там трещины, он все это развалится. Ни один резец ее не возьмет. Он, а если бы я не варил? Я говорю, ну, как, расстраивать или рад чего? Говорю, если бы ты не варил, вот ты оставляешь у меня на ночь, я говорю, и утром ты эти 2 кронштейна забрал, поставил бы и поехал. То есть к утру я бы тебя сделал. Он черный стал, национальность сменил, почернел от горя. И вот многие уже потом, кто знают, они приезжают, чтобы, ну, проконсультироваться, узнать, я рад помочь и все прочее, все. Ну, опять же, получается 25. Ну, не я придумал поговорку. Опять это. Люди до сих пор никак не привыкли к культуре.
Я уж не буду сейчас, ну так мельком скажу, вот тоже работу сделал, выручил вроде молдаване, блин, там что-то на слезу капнули. Ладно, сделал я и так далее, все. Следующую работу, блин, привезли, блин, одна грязь. Я, ребята, у вас никто ее не возьмет. Вот. Вы то, что грязно привезли, сразу все, блин, вы закрасили. Я даже не то, что там работу делайте, говорю, я с вами разговаривать не хочу. Да мы типа там почистим, дам да это то, я ничего вам давать не буду, ищите. Ну, дал я телефон Рамиля, я говорю, ну, дело в том, что и он тоже откажется, блин, никто делать не будет грязь. То есть, объяснять не надо, потому что каждый день нам вот эти политшоу, какао, блин, и прочее, все объясняют, оправдываются, блин, да. Вот, а получается так, что объяснение, раз объясняешь, можно ставить равенство. Сначала можно терять, а потом равенство. Значит, оправдываешься. Фу, блин. А дальше идет. Это очень логика такая практическая, да? Вот. А раз ты оправдываешься, значит, ты и виноват. И вот эти шоу, я уже включать там Соловьев, там Искобеева уважал и так далее, ну, реагирует, там что-то пытается и так далее, все. Все это уже выхолощено. Нужно конкретные сводки информбюро. Заняли, что там не хватает, и вот как пиарится, блин, Шойгу, там что-то по этим, куда-то приехал, ну, Пригожин, наверное, достал его и так далее, все. Ты сын своего с Лондона убери, чтобы Псидон там, блин, чтобы не смыло, там дохуя и маленько еще. Вот этих блатных, блин. И зять свое, блин, плетьми, ё-моё. Война идет, ё-моё. И будет долго идти. Не год, не два, не 10, блин. И никак не догонят, блин. И вот так же я вот утром на велосипед ездил так, ну, по лесу, да. Вот. Опять же, вот я говорю, ну, чувствами делюсь. Хорошие, нехорошие, это они чувствуют правильные, да. Вот. Тропинка там, военный городок идет, там у меня квартира, да. Вот. Она, хоть ее там асфальт и так далее, все, ну, какой-никакой там асфальт есть. Ну, вот люди шли там, ну, как правило, преподаватели там все такие непростые, да. Встали посереть вот тропинки, блин, и их не обойти. Разговаривают, ну, сплетничают, обмениваются, блин, эти сплетнями, ё-моё. Ну, отойдите в сторону, блин, в лес. 3 шага, блин, в лес, дышите воздухом и так далее. Все. Дайте людям там пройти. И вот это встречается кругом. Вот эта быдлость, она, пока мы ее не скореним, победы не будет. Победа идет первым делом сам с собой, режиссер, в хорошем смысле. Чтобы никогда не делать подлянки, не завидовать, вот это его можно много раз повторять, блин. Не подлечь, не пакость и так далее, все. Вот. И наоборот, да, делать доброе, правильное и так далее и тому подобное. Ладно, тоже еще работу привезли. Я сейчас просто немножко хотя бы чуть-чуть сижу. Вот. Специально вот этот кусочек я показал, что свистит, блин, а за кадром столько насвистело, блин. Ой, да. Давайте до добрых встреч, чтобы было доброе.